Виріс здорожчання проїзду, яка накрила майже усю Україну, не оминула і нашого міста. З 1 лютого 2017 року зі звичних 2 ,75 гривень 75 копійок подільчани платять 3,50. Нові тарифи вже відчули подільчани, які користуються громадським транспортом кожного дня. Автобуси тратить, особливо «п'ятерка». ні льготного немає У нас нічого немає. всі маршрути є льготники, У нас немає, тому що він викупив чотири автобуса і пустили, щоб ми по полчаса джом автобусів, І все, і ось такий от. отношения к людям. Как относитесь к подорожанию? Ужасно, невозможно жить, выжить невозможно. Это идем мы на дно уже. Они просто хотят, чтобы О, мы все его. поумирали, люди все. Вы уже почувствовали везде? это подорожание да, на бюджете уже давно, уже давно. На обычной маршрутке или на льготной вы ездите? Я могу и на льготную, но по нашему маршруту нет, нет льготного. Выезжали. По пятерке нет, может, и никому не надо. Туда идешь, не может быть. Вот сейчас мы будем ждать это полчаса точно. На обычной маршрутке? Там мне все равно, что на льготном заплатить, что на таком заплатить. И как думаете, повышение цен отразится на работе транспорта? Улучшится или нет? Откуда? То, что было, то и будет. Он да, як я, что махаю рукой, он и подавился, и он уехал. Видят, что пенсионеры на автобусе, на остановке, он нет, даже не останавливается. Потім да, да. би навіть не бачити. Є, звісно, ніколі воділя, спасіба їм, але це в нас дуже рядко на трійці, Що навіть бачу, що біжить людина, то він подожде. А другий, що ось зьо під носом, вух і уїхав, тому що пенсіонер. Виконком Подільської міської ради 26 січня цього року затвердив нові тарифи на прохання перевізника Пас Автотранссервіс, який, до речі, у місті один. Взагалі, тариф розчитывається по методиці утвердженої постанови. І я, мабуть, зупинюся на основних трьох составляючих, які повлекли такое повищення. Связаны они с изменением в законодательной базе и с рыночными отношениями. Ну, вот поподробнее, вот так постараюсь вам на пальцах объяснить, чтобы это было понятно э, и нашему населению, и, и всем, кто ну, будет слушать нашу передачу, вашу передачу. Значит, ситуация такая. В связи с принятием бюджета Украины на 2017 год, мы все знаем, что изменилась минимальный размер минимальной заработной платы, он стал 3200 гривен. В тарифе, который был до 1 февраля 2.75, минимальная заработная плата составляла 1218 гривен, то есть вот такой рост. 3200 и 1218 это почти в 2,6 раз. Следующая составляющая тоже, которая очень немаловажная и она связана с изменениями в податковом кодексе. С 1 января 2017 года предприятие перевозчик ТДВ транс Транссервис» становится плательщиком общей системы налогообложения. Чтобы проще было понятнее, он с единой системы вынужден перейти на общую и становится плательщиком налога на добавочную Стоимость. А это немало-немного, ни ни 20% к тарифу. Вот такая ситуация в законодательной базе и плюс еще, так сказать, рыночная составляющая, которая тоже немаловажную роль играет в самом тарифе, это рост цен на горюче смазочные материалы и на автозапчасти. Вот если говорить о тарифе, вот, вот эта затратная часть по э, горючесмазочным горюче-смазочным материалам и автозапчастям составляет где-то больше 50% тарифа. тарифе. То есть вот это основные три составляющие, которые действительно повлекли к тому, что необходимо было пересмотреть этот тариф. И учитывая вот эту ситуацию, выконавчий комитет, конечно же, Розсматривав обращення руководства ТДВ вынужден был пересмотреть этот тариф для того, щоб сохранить городские перевозки. Сьогодні вартість проїзду у громадському транспорті майже на 30% вища за попередню. Наші журналісти з'ясували, що з поміж іншого на ціну за проїзд у першу чергу впливають такі чинники. Подорожание проезда у вас, поток людей увеличился или уменьшился? Уменьшился. Намного? Да так, чувствуется. Чувствуется, чувствуется, да. Вы часто пользуетесь общественным транспортом? Ну, когда на работу, в одну сторону. Ну, вы знаете же, что подорожал проезд. Да, теперь хожу пешком. Що ж з цих факторів стало головними причинами підвищення тарифів за проїзд, пояснює перевізник керівник Пасавтотранссервіс Сергій Коваль. Перша з причин це, мабуть, все-таки повышення мінімальної заробітної плати на підприємстві, в прошлом з прошлого року на підприємстві було створено нових 40 робочих місць, А тариф 275, который приймався в 2015 році. предполагал минимальную заработную плату на уровне 900, где-то ну, в пределах 900 гривен. Сегодня заработная плата у нас поднялась ну, практически в три раза. Соответственно, увеличились и отчисления и в пенсионный фонд, это так называемый налог ЕСВ, единый социальный внесок. Ну и, безусловно, это потянуло за собой повышение тарифа. Это как один из основополагающих моментов. Также наше предприятие в прошлом году, ну, вернее, в конце прошлого года, начиная с 2017 года, стало плательщиком налога на добавленную стоимость. Потому что мы были на четвертой группе налогообложения, были плательщиками 5% налога, а сегодня у нас получается, что мы вынуждены перейти на общую систему налогообложения. Ну, тоді ще таке питання, ну мабуть, не секрет, що всіх хвилює, чи це останнє підвищення цін, чи прогнозується найближчим часом і ще збільшення ціни за проїзд. Ми какби являємося жителями нашого, міста, і ми прекрасно розуміємо сьогодні соціальне положення всіх жителів. І щоб не загубити всі перевозки в городі Катовські пасажирів. Ми намагаємося ми вижити сьогодні при тарифі, який нам утвердили. процент э, рентабельности у нас составляет что около 5 процентов это низкий процент э, на приобретение новых транспортных средств и обновление э, подвижного состава у нас безусловно денег не будет а э, в связи с повышением курса доллара и цен на запчасти на ГСМ, ну, вы в это видите, э, мы попытаемся как бы пока прожить при этом тарифе. Будет ли повышение дальше, э, при э, Якщо ціна на дизельне топливо не буде повышения нік налогов на предприятие, то безусловно ми поки будемо працювати при этом тарифе. У мене ще таке питання. От люди часто скаржаться, що маршрути або затримуються, особливо вже пізніше, після десь шостої вечора. Або от, дуже багато людей в маршрутках. Тобто, часом їх взагалі немає, а часом навпаки буває, от їх відразу дуже багато підряд, всі разом от такий якийсь незрозумілий графік. Значить, ви знаєте, хто не робить, той ніколи в своїй житті не ошибається. Безусловно, ми стараємося працювати по графіку, утвердженому і спілковому. Ну, на сегодняшний день я скажу так, что жалоб на предприятие нет, не поступает. В исполкоме, ну, я мониторю эту ситуацию, тоже в принципе особых жалоб нет и проблем. Безусловно, есть срывы графиков. Мы открыты как предприятие для общения со всеми людьми у нас водители тоже люди, надо прекрасно понимать и тот факт, что техника не новая, бывает где-то срывы графиков, бывает. Мы стараемся как бы вовремя и поменять и транспортные средства, снять с других маршрутов, менее важных и переставить на более важные маршруты. Безусловно, есть у нас и резервные автобусы, которые мы подставляем. Но опять, для всего, вот если автобус поломался на линии, необходимо время, чтобы его заменить. А получается так, что некоторые не входят в это положение. Безусловно, немножко, может быть, надо и раньше выйти на работу, чтобы сесть, сесть и доехать вовремя до, до работы. А мы немножко привыкли, расслабились, что выходим в пол восьмого и хотим все вместе добраться в одну точку. Ну, безусловно, автобусы от этого не идут переполнены. Ось така ситуація з громадським транспортом у Подільську. А як складеться далі, покаже час. Ольга Темна, Наталя Стаднік для громадського регіонального телебачення Скіф.